Одна из лидеров. За первую половину 2018 года Одесская область экспортировала более четверти произведенных товаров в страны Евросоюза. Об этом сообщил Максим Степанов на Международном экономическом форуме. По словам губернатора области, чтобы рост продолжался, требуется соблюдать европейские стандарты. Для этого на симпозиуме собрались и бизнесмены, чиновники и экономисты. В дискуссии также приняли участие первый вице-премьер Украины Степан Кубев и председатель облсовета Анатолий Урбанский. Кроме того, на форуме была представлена продукция, которая производится в Украине. Отмечу, конференция проводится при поддержке Министерства экономического развития Украины. Форум, який проходить в Одесі, дозволить сьогодні ще більш регламентовано виконати ті завдання стратегії уряду на 18-21 рік щодо можливостей розвитку бізнесу, формування інвестиційної, інноваційної політики, яку сьогодні формує наш уряд. Я впевнений, що цей форум – це буде дуже плідна дискусія, яка в майбутньому втілиться в наше життя в вигляді тих чи інших нормативних або законодавчих актів.